Следующий поединок. Весовая категория до 80 килограммов у юниорок. Храпунова Алинда, Россия. Камолова Дильноза, Узбекистан. In red uniform, Hrapunova Alinda, Russian Federation. In blue uniform, Kamolova Dilnoza, Узбекистан. Еще один российско-узбекский финал. Посмотрим, как здесь сложится ситуация. Дает старт поединку Кайрат Доскалеев, арбитр из Казахстана. Проход. Ноги. 1 балл зарабатывает Храпунова Алинда. И переходит на болевой. Пытается выполнить рычаг локтя. Пока безрезультатно пытается провести болевой Алинда Храпунова. Каким-то спуртом спринтерским подбежала к своей сопернице Алинда Храпунова. Не удалось пройти в ноги. И вот опять такое скрестное движение. Зацеп такой снаружи попыталась провести Алинда. Не получается, пока не получается. Дильноза Камолова очень мощно стоит на своем. Практически не сдвинуть ее со своей позиции. Попытка провести бросок за ноги, захватом ног. Очень неудачно. Очень неудачно заканчивается. 2 минуты до конца поединка. Счет 1-0. Очень шаткое преимущество. Завязли в захвате друг друга спортсменки. Очень тяжело проводит вторую часть поединка. Попытка перейти на болевой прием. Не дает продолжение этому делу. Кайрат Доскалеев поднимает стойку соперницы. Ну вот мы видим уже медалистку золотую. Поддерживать свою подругу по сборной. Вообще это замечательно. Техническое действие ножницы проводила Алинда Храпунова. Как-то так неудачно подмяла ногу там Камолова Дильноза. Надеемся, что все обойдется. Ну и зафиксировано удержание. Судя по лицу, все-таки со стопой что-то случилось у Дильнозы. Даже не пытается уйти. То ли от усталости, то ли от полученной травмы. Непонятно.
4 балла. Защита на удержание. Переход на болевой прием. Защита на болевое воздействие. Да. Алинда Храпунова, победительница первенства мира 2019 года. Камолова Дильноза, серебряная медалистка. Бронзовыми стали Вилуни Видулайте, Литва, Оралым Оразбай, Казахстан. Все-таки не прошел бесследно. Посмотрите, посмотрите, вот это падение. Подломила голеностоп спортсменка. Да. Надеемся, что у Дильнозы все обойдется. В любом случае, поздравляем ее с серебряной медалью. Умничка Дильноза. Ну и желаем отделаться легким. The third places and bronze medals in this weight category go to Vidolinde Vilune, Lithuania, and Orazbay Araeli, Kazakhstan. The silver medal in this weight category goes to Kamolova Dilnoza, Uzbekistan. And the first place and the gold medal in this weight category goes to Hrapunova Alinda, Russian Federation. Ladies and gentlemen, stand please for the national anthem of Russian Federation.